В Украине реализуется очень такая масштабная масштабное мероприятие и реализация национальной программы по репродуктивному здоровью. С 1997 -го года, насколько я помню, начали функционировать центры планирования и кабинеты планирования семьи. И с этого же времени ежегодно вот в такое время всегда проводится неделя планирования семьи в Украине. Чему она посвящена, эта неделя? Посвящена она различным вопросам и проблемным, и не проблемам, которые касаются планирования семьи, с целью информированности населения о том, что такое планирование семьи, в чем оно заключается, что должен знать каждый уважающий себя житель Украины, будучи мужчиной или женщиной, и куда надо обратиться, если вдруг возникают какие-либо проблемы, которые касаются планирования семьи. С 2012 года в Украине реализуется очень масштабный проект, который называется "Здоровье женок Украины". Донором этого проекта является агентство США по международному развитию и Институт Джона Стоуна. И согласно этому проекту ведется подготовка населения. Это проведение э, трехчасовых э, тренингов по вопросам планирования семьи с различными категориями, в основном организованными населения. Э, второе направление ⁇ это подготовка нормативной базы, которая... Э, Касается вопросов планирования семьи. И третье направление ⁇ это подготовка специалистов по планированию семьи. Если раньше вопросами планирования семьи занимались у нас только акушер-гинекологи, то сегодня благодаря этому проекту готовятся еще и семейные врачи, то есть каждый гражданин Украины, у которого возникнут какие-либо вопросы по данной проблеме. Или по данной теме может обратиться не только к акушер-гинекологу, но может и обратиться к своему семейному врачу в семейную амбулаторию. В Закарпатье с 2012 -го года, скорее всего, да, с 2013 -го года он реализуется в Закарпатье, уже подготовлено около 400 специалистов из числа акушер-гинекологов, акушерок и семейных врачей.